Всем привет, дорогие друзья! С вами Кирилл Орешкин И я. и ты. Мы с Юрием подвезли вам новую порцию безудержного танкового рубилова под названием... А можно я это скажу? Давай. Это лучшие реплеи недели. Погнали на разогрев. Первый бой сыграл Саша Стрелок. 26-й Саша Стрелок на 45 ТБ Хабича. Когтяш, который в детстве мечтал стать СТшкой, Хабич первым приезжает к месту замеса на ТТ-фланге. «16 крылатых гусаров на тонну дали Саше возможность повлиять на исход боя в самом начале. Он вовсю воюет, пока игроки на медленной технике только доедают свои доп-пайки и вступают в бой. Саша реализует ДПМную и комфортную пушку, чтобы спокойно разминать комбашни советских тяжей, пока те стреляют примерно туда. Гляньте-ка, Саше надоело стреляться от укрытий. Он летит в атаку на помощь собрату, дела у которого так себе. Перед уходом итальянец попросил Сашу совершить вендетту, но это будет ох как нелегко. Красные зачистили поле, прорвались нам в тыл, и все плохо, короче. Но пока враги рассредоточены, Саша может... Матушки-комбашенки, вот это выстрел! Сашины снаряды — это сама судьба, честное слово. Осталось только доставить эту судьбу еще 5 адресатам. Саша взял себе второе имя «Надежность» и не стал бросать вертуху вблизи. Получил, что заслужил, но ХП еще хватает, если не терять их, чем Саша и занимается. Тащить будем или как? Враги уже пируют на базе, а наш Хабич никак не разберется с единственным Лео. Не прошло и полбоя. За это время швед устал сидеть на базе и приехал добирать последнюю жертву. Шведа почему-то не напрягли 10 фрагов у жертвы. Вот и стал 11-м. Но все это время не прекращался захват. Еще есть маленький шанс его сбить. Эх, не судьба. Хабич весь бой тащил сочетанием брони, огневой мощи и хорошей подвижности. Но именно ее чуть-чуть не хватило. Эх, если бы Саша сразу поехал защищать базу, а не искать арту, тогда бы это был не разогрев. Поддержка этой недели — Useless Down на ВК-3001П. Буду называть его просто бесполезным. Взвод Useless собрал полный комплект немецких СТ на 6 уровне. Они полным составом двинули на гору, чтобы обеспечить тактическое преимущество для команды. Или тупо накидать побольше дамажки. В принципе, тоже достойная цель. Снаряды Рудова без толку рикошетят о броню, а бесполезный делает легкий настрел. Да, если аккуратно танковать, 3001 может просто выдавить СТ направление. Красным надо было рашить нашего героя, пока их было много. Или же отступать, но сейчас им уже не помогут и 7-е уровни, особенно те, что выезжают под перекрестный огонь. Захваченный Тигр мог окопаться на хорошей позиции и дорого продать свою жизнь, но решил выехать под перекрестный огонь. Союзники отбили гору, но не бесплатно. Бесполезный остался последним из своего взвода. Без совзводных с половиной ХП ему не прорвать направление. Придется выключить режим берсерка и сейвово настреливать из кустов. Благо мопед подсветил. Ты куда? Как же сейвовый настрел? Эй! Ну и ладно, бой все равно выигран. И во многом благодаря 3001П. Он не просто победил, а показал Гансову матушку 7-м уровнем. Как по мне, достойно поддержки недели. Следующие, не толпитесь, по очереди. Господа, встречайте Арт Блэка с ТС-5 и Бимона с Т-92. Вначале совзводные чего-то не поделили и разъехались в разные стороны. Или просто договорились тащить каждый на своем фланге. В городе ТС-5 сразу бросилась отыгрывать штурмовую ПТ. Безрассудный раш Суперперша достиг своего. Но ХП уже не вернешь. А это получше. Микроелка просто рассыпалась от одного снаряда Артблэка. И тут же он, окрыленный успехом, второй раз попался на перекатке. В том же месте и тому же врагу. Кажись, это был осознанный риск, ведь красные проехались по полю как золотая орда и прижали взвод к самому респу. И наши герои не собираются отступать. Ну как?
Они бы с удовольствием, но уже некуда. Остается лишь стоять на своем. И пока союзные тяжи в ствол не дуют, сидя в городе, между нашей базой и плохими ребятами есть лишь один взвод. 92-й предоставил маскировку и обзор. А ПТшка броню и ДПМ, который несложно реализовать, когда противник побеждает и прет, сломя башню. Из пришедших с поля остался один. Развести его вдвоем несложно, если не жадничать. И тогда можно будет спокойно поворачивать в город, который наши тяжи с полным успехом отдали. ПТ заняла совсем последнюю линию обороны, а совзводный двинул в обход. Он отвлек красную ТС-5, так что некому было прикрыть атаку Эмиля. Кажись, его слив стал переломным моментом в бою. Теперь взвод, который весь бой защищался, поехал в атаку. Эти двое весь бой держались кормою к корме против настоящего цунами из танков. За стойкость и крутую командную игру объявляю лучшими братьями по оружию этой недели. Разведчик недели у нас Груз-200 на... Ох, я слишком стар для этого колеса. Голова кружится от их скорости. Юрий, может, возьмешь? Здравствуйте, дорогие зрители. Мы смотрим на игрока Груз-200 Бай. Он играет на ЕБР-105. Специалисты вот что написали мне про этот ЕБР. Цитирую. Главная претензия к таким колесникам, что попасть в них невозможно. Очень юркие и быстрые. Вот он встретил такой же ЕБР и пробил его, маневрирует. Ну, кстати, по засвету союзники его забрали. То есть все-таки попасть в него можно. Еще претензия, цитирую знатоков игры. Они изредка танкуют выстрелы колесами. А еще колесник — это худший враг арты. Ну, до арты ему еще доехать надо. Вот он рентгенит бабаху. Ну, в надеждах на своих союзников. Союзник подъезжает, ну, понятно. Спасибо. Сейчас наш Груз-200 знает, что ПТ перезаряжается и будет ее забирать. Смотрите, какой красивый кадр на ствол. Это лайк. Объезжает с другой стороны и до свидания. У вражеской базы тут тусуется САУ с ником Яша Непобедимый. Это я в реплее подсмотрел. Вторая САУ была с ником Виктор. В Викторе это победа. Пока все сходится. Также эксперты в игре мне рассказали. Параллельно со светом надо, по возможности, настреливать и искать дыры в обороне врага, чтобы пробраться в тыл. Вот наш ЕБР нашел себе врага в городе с ником Кузьма в танке. Пробивает. Пытается запугать его звуками поваленного дерева в разной форме, но наводку взять в итоге не получается. Кузьма спрятал свое тело в утесах. Внимание! Сейчас будет очень важный кадр. Видите слева остов танка? Вот он. Кто-то скажет, что этот кадр был одним из важнейших для понимания этого боя. Я, пожалуй, соглашусь с вами. Ну, тут осталось уже 10 против 4, так что... Ух ты! Неожиданное пробитие от Батчата. И Батчат не щадит нашего Груз-200 и отправляет его в шиномонтаж. Кстати, Кузьму в танке, который в городе стоял на Маусе, сейчас заберут. Еще зап! Результативно! Молодец! А вот Тони, видимо, Антон. Ну, на этот как-то даже неловко смотреть. ПТ без поддержки против колесника. Ты извини, Антон. Встречает танкист колесника и говорит ему: у тебя колесо стучит. А колесник: чего? Колесо стучит, говорю. А колесник: говори громче, у меня тут колесо стучит. Ну, если вам понравился анекдот, то вы посмейтесь хотя бы из вежливости. Делаем выводы, дорогие зрители. Груз-200 закончил бой в свою пользу. Он все время рисковал и стрейфил между снарядами по первой линии столкновения. Он образцовый светляк. Ляк-ляк. А следующая номинация... Воу-воу, полегче. Следующий, мой. Встречайте, Ахиллеса на объекте 705А. В отличие от предыдущего номинанта, этот никуда не спешит. И так везде успеет. Когда есть альфа, крепкие борта и непробиваемая башня, не надо уворачиваться от снарядов и каждую секунду рисковать получить на все ХП. Нагиб идет спокойно, размеренно и неизбежно. Да, некоторые выстрелы прошивают броню, но 705-й держит на себе фокусированный огонь всех вражьих тяжей. Это было бы достойно, даже если бы Ахиллес не огрызался в ответ, а он огрызается, и больно.
У него в БК всего 2 кумулятива, но это не проблема, ведь Ахиллес уже переработал всех тяжей в груды черного лома. Осталось раздавить последнюю линию обороны. Точнее, как-то выковырять ее из кустов. К счастью, фуловый союзник додумался просветить. И засада, скажем так, не удалась. А вот у 705-го получилось почти единолично затащить направление. По его броне прозвенела куча болванок на 9000 урона, а сам он нанес больше 6,5. Заслуженная бетонная стена этой недели. Но не лучший из номинантов, до него были поярче. А это решать не нам с тобой, это решают они. Итак, друзья, кнопка справа сверху, а претенденты прямо перед глазами. ВК-3001П внизу списка, идеальный взвод из ЛТ и ПТ, Чертовски активная и рисковая разведка на ЕБР. или бетонная стена из объекта 705А. В общем, решайте судьбы миров. Ну, почти. Это не менее важно. Не забыл, что победитель сможет посягнуть на лучший реплей года. Да помню, я помню. Не забудьте про благодарный лайк и до встречи Через неделю.